Всем привет! Короче, стук гидрокомпенсаторов, двигатель шначик, 126 мотор. Значит, машина была куплена не так давно. Сразу же поменял я ей масло, заливал сразу дешевое масло, вот такое. Проехал на нем, наверное, я не знаю, километров, наверное, 500 максимум. Сейчас, значит, его слил. Очень-очень грязное. Купил я, значит, вот такое масло промывочное. И купил нормальное масло, которое Genesis лукойловское. Не знаю, мне нравится это масло. Я его в Volkswagen Passat заливал. Сейчас попробуем сюда. Стуки, значит, гидрокомпенсаторов именно стучит на холодную. Когда покупал, и на горячую было. На холодную и на горячую. После замены масла вот этого, которое масло я налил, на горячую пропали стуки. Остались на холодную только. Сейчас будем экспериментировать. Попробуем. Может, все-таки очистит двигатель, потому что, я так понимаю, старый хозяин масло, за маслом вообще не смотрел. Она, походу, очень-очень много проехала. Ладно, сейчас буду заливать. Старое масло я уже слил. Жаль, я только не заснял, как гидрики стучат. Ничего, я думаю, все знают, как они стучат. Так, значит, вот я промывочное масло залил. Хочу, значит, в 2 прихода его. Вылил половину, потому что там написано наливать промывочное масло, чтобы по щупу было минимум. Вот, значит, половину я вылил. Сейчас запущу. Минут 10 поработает. Солью. Заново залью промывочное масло. Посмотрим результат. Так, вот, значит, запустил. Не знаю, результат, мне кажется, уже есть. Эта машина холодная. Ладно, посмотрим через 10 минут. Короче, поработала, наверное, минуты 2 всего. Гидрики застучали вообще жестко. Не знаю, что будет. Будем смотреть дальше. Короче, поработала где-то минут 5. Гидрики перестали стучать. В принципе, нормально работает. Будем смотреть результат после 2-го раза. И как нормальное масло залью уже на холодную. Будут стучать, не будут стучать, посмотрим. Так, значит, слил я промывочное масло. Залил остатки. Оба. Ширенькое такое. Довольно черное масло. Сейчас вот бумажка какая-то есть. Не сказать, что совсем черная, грязная. Вот сейчас поставил машину еще на 15 минут. Не на 15 минут, на 10. Но результат, мне кажется, все-таки есть. Поработает еще, посмотрим. Может, все-таки стуки уйдут. Так, значит, время вышло. 2-й раз вот залил я промывочное масло. Результат есть, конечно. Двигатель работает, я скажу, отлично, хорошо. Сейчас буду глушить, сливать, менять сразу фильтр и масло заливать. Посмотрим, что будет дальше. Так, залил я масло, немножко пришлось помучиться. Снять фильтр масляный. Чуть-чуть, короче. Старым способом пришлось его, просто так он не дался. Пришлось его отверткой продырявить и откручивать. Как всегда, все в масле, все заморал, всю трещотку. Масло залил я чистого уже. Залил я, получается,
Так, канистра 4 литра. Ну, где-то осталось грамм 700, наверное. На холодную потом посмотрю. Не будет хватать, тогда лью. Вообще сюда вроде 3,5 заливается. Ну а так, вроде стало лучше. Ладно, поездим, посмотрим. Потом еще немножко дополню видео. Так, дополняю. Время 7 утра, запустил машину. Короче, после промывки все равно долбят. Бесполезно, надо ремонтировать.